Всем привет! Умение разводить костер и поддерживать его в различных условиях – важнейший навык любого туриста, охотника, рыболова и всех тех, кто часто проводит время в лесу. Несмотря на то, что легкие, технологичные, удобные газовые горелки существенно облегчили быт туриста, костер не теряет своей актуальности. Костер не только накормит, согреет, он соберет вокруг себя людей, поднимет настроение в ненастную погоду. Сегодня в этом видео мы поговорим о том, как правильно выбрать место для костровища, быстро разжечь костер, не навредить при этом природе и соблюсти правила пожарной безопасности. Прежде всего, при выборе места для разведения костра необходимо руководствоваться правилами пожарной безопасности. Костер должен находиться на достаточном удалении от кромки леса, как минимум, чтобы над костром не было веток. В целом же, расстояние зависит от того, какие породы деревьев слагают лесной массив и текущей пожарной обстановки, погоды и времени года. Так, например, в хвойном лесу и в весенне-летний период следует проявить повышенную бдительность. Не допускается разводить костер вблизи зарослей сухой травы, бурелома и на торфяниках. Идеальное место под костер должно быть лишено растительности. Таким местом могут стать песчаные и каменистые берега водоемов. Края костровища должны быть защищены камнями или земляным валом. Отдельным пунктом стоит выделить безопасность палаточного лагеря. Материал современных палаток легкий и компактный, но крайне чувствительный к малейшей искре. Если слишком близко поставить палатку к огню, тент палатки в лучшем случае будет усеян проплавленными дырками. Расстояние от костра до палаток зависит от направления и силы ветра. Лучше, чтобы костер горел в стороне от лагеря, а не был в центре между палатками. Костер оставляет после себя своеобразные раны в напоченном покрове леса. Растительный покров рано или поздно возвращается на свое прежнее место. Однако для его полного восстановления нужно довольно продолжительное время. Поэтому, отправившись на пикник с семьей, правильнее будет использовать старое костровище. Так мы и природу сохраним, и на полянке будет приятно отдыхать, можно даже босиком побегать. То же правило касается походов. Большая часть интересных туристских маршрутов пролегает по территории природных парков, где разводить костер можно только в специально оборудованных для этого местах. В остальных диких уголках нашего края при планировании маршрута стоит учитывать расположение известных стоянок и по возможности пользоваться ими. Но готовое костровище есть не везде. Если мы разводим костер на лесной поляне, необходимо снять верхний слой дерна. Для этого можно использовать компактную лопатку, обратную сторону мачете или нож, как в моем случае. Дерн вырезаем небольшими пластами и аккуратно складываем в сторонки, так чтобы не затоптать его. Дерн снимаем с запасом, чтобы край не обгорал. Дополнительно присыпаем край землей или укладываем камни. Получилось небольшое углубление. На дно укладываем ветки средней толщины. Это основание костра, которое защитит еще молодой костер от влаги, содержащейся в земле. Место под костер готово. Пора поговорить о дровах. Древесина разных пород деревьев горит по-разному. Березовые дрова дают хороший жар и угли. Ива горит быстро, но выгорает в труху. Расход таких дров будет больше. Кедровый сланник выделяет много жара, но быстро прогорает. В реальных условиях пользуемся теми, что есть, лишь бы были сухими. Иначе будет плохо гореть и костер будет сильно дымить. Естественно, на дрова рубим только сухостой, ни в коем случае не губим зеленые деревья. В первую очередь собираем тонкие сухие веточки, хворост, он понадобится для растопки. Подходящие ветки издают звонкий треск при отламывании. Тонкие ветки понадобятся, когда потребуется сильное яркое пламя. А дрова этого размера наиболее востребованы в приготовлении пищи. Костер горит ровно. В случае, если дрова влажные, такие ветки быстро подсыхают и участвуют в горении. Ветки потолще пригодятся для вечерних посиделок у костра.
Для их горения понадобится хороший жар в основании костра. Толстые бревнышки понадобятся, если группа планирует оставлять костер на ночь. Лучше, если бревна будут немного подгнившие. Такие дрова тлеют долго. Утром дежурным будет просто развести костер, так как останутся угли, либо костер будет еще теплым, сухими древесными углями. Они быстро разгораются при разведении костра. Выбор материала для розжига зависит от типа растительности. На маршрутах по югу Камчатки для розжига костра очень хорошо подходит березовая кора, хвоя и сухие веточки кедрового сланника. Иногда сухая трава. На практике часто в ход идет упаковка от продуктов, бумага и прочий мусор. Если вам на маршруте попадется доска из хвойных пород деревьев, не упустите этот шанс. Стружка и щепа с этой доски – отличный розжиг. Березовая кора – отличный розжиг, но дереву кора нужна не меньше, чем нам. Она защищает его от перепадов температур. Под корой старых деревьев живет множество насекомых. Поэтому, находясь в походе, мы собираем кору с каждого дерева по чуть-чуть, либо с сухих деревьев. В тех же местах, где люди отдыхают часто, на популярных стоянках, лучше вообще не собирать кору, а принести приготовленный розжиг с собой. В Камчатском лесу бывает очень сыро, поэтому розжиг и немного растопки следует заготавливать заранее и тщательно беречь от влаги. Кроме того, всегда нужно иметь с собой немного аварийной растопки. Для этих целей подойдет армированный скотч, не намокает и хорошо горит. Когда основание готово, начинаем сооружать шалаш. К этому моменту костровой должен иметь в своем расположении достаточное количество дров разного размера. Как только появилась незамысловатая конструкция, каркас для шалаша, в его центр укладываем заготовленный розжиг. Укладываем розжиг таким образом, чтобы воздух легко циркулировал внутри шалаша. Далее обкладываем розжиг хворостом. Хворост и большая часть дров должны располагаться в направлении ветра, так пламя распространится быстрее всего. Сооружать основание для костра и разводить пламя должен один человек, иначе в результате несогласованных действий нескольких членов группы процесс затянется. С наветренной стороны шалаша следует оставить окошко с доступом к розжигу. А теперь давайте разберемся, чем же поджечь наш розжиг. Традиционные спички легко купить почти что в каждом магазине. Такие спички тухнут на ветру, легко отсыревают, а коробок быстро разрушается, после чего разжечь огонь невозможно. Другое дело – охотничьи спички. В таких спичках больше зажигательной смеси, и они защищены от сырости и не тухнут на ветру. Но все же лучше выбирать спички с герметичной упаковкой. И разложить вот такие вот пластинки по разным уголкам снаряжения. Существенно облегчить жизнь могут газовые зажигалки. Зажигалки компактные и всегда под рукой. Можно удерживать пламя довольно долго, что позволит разгореться даже плохому розжигу. Так называемые турбозажигалки более устойчивые к ветру. При намокании зажигалки не работают, однако если их высушить, они заработают вновь. Говоря о разведении костра, стоит упомянуть об огниве. В данном случае огниво – это стержень из ферроцерия. Чтобы высечь искру, можно использовать острую кромку ножа или специальную металлическую пластину. Чтобы получить огонь, также понадобится хороший сухой труд, который легко воспламенится от искры. Огниво имеет простую конструкцию и не боится влаги. Однако, чтобы успешно пользоваться этим инструментом, надо хорошенько потренироваться и знать, где взять хороший труд. Прежде чем чиркнуть спичкой, поправьте розжиг, поднесите руки как можно ближе к будущему костру, чтобы ветер не сдул пламя спички.
Пока пламя не наберет силу, за костром надо пристально следить, поправлять дрова, если требуется поддать воздуха в пламень, и иногда отогнать товарищей по походу, которые так и норовят бросить что-нибудь в едва занимающийся костер, и тем самым неосознанно потушить его. Костровой также руководит процессом сбора дров, инструктируя товарищей, какие дрова на данный момент нужнее всего. Здесь обратите внимание на соотношение размеров костра и подготовленного под него места. Когда огонь наберет силу, костер можно преобразовать в любой другой тип, например, в колодец. А сейчас, в качестве дополнения к теме костра, я покажу две наиболее популярные конструкции для подвешивания котелка. В первом варианте нам понадобится две рогатины, которые надо будет заточить. Неподалеку я нашел поваленную кем-то молодую иву и буду использовать ее, однако в походах чаще всего мы используем все-таки сухие ветки. Не следует делать кончик слишком острым, иначе при заглублении в землю он замнется. Ива имеет мягкую древесину, поэтому обработать ее можно даже ножом. Далее находим перекладину, подходящую под размеры костра и достаточно толстую, чтобы выдержать котелки. Высота конструкции зависит от размеров котелка. Рогатины вбиваем в землю на некотором удалении от костра, чтобы наши стойки невзначай не сгорели. Землю вокруг рогатины уплотняем. Основание рогатины можно усилить камнями или вбитыми вплотную кольями. Проверяем высоту, подвешивая котелок. Для удобного использования этого таганка нужны специальные крючки для подвешивания котелка. Иначе придется каждый раз снимать перекладину вместе с котелком, что не всегда удобно. Изготовить такой крючок можно прямо в лесу из раздвоенной ветки. Примеряем рогатину и отмечаем на ней места будущих запилов. На небольшом расстоянии друг от друга делаем два запила до середины ветки. Запилы надо сделать под углом. Древесину между запилами убираем ножом. Здесь я сделал двойной крючок, чтобы можно было регулировать высоту котелка над огнем. Получается вот такая вот удобная штуковина, с помощью которой можно снять котелок с огня и не обжечься. Конструкция следующего таганка в какой-то степени проще. В ее основе находится длинная жердь, которую подпирает одна или две рогатины. Если веса жерди не хватает для удержания котелка, ее конец можно заточить и воткнуть в землю. Для устойчивости рогатины ее можно усилить камнями в этих местах. Или же использовать вторую рогатину. Две рогатины упираем в длинную перекладину таким образом, чтобы получился устойчивый треугольник. В этом месте, как правило, походники сушат свои носки. Противоположный конец жерди можно усилить камнями или чем-то тяжелым. Получилась простая и удобная конструкция. Иногда, кстати, достаточно положить жердь на какую-то возвышенность, на несколько камней или бревно. Когда пришло время уходить, обязательно тушим костер. Это можно сделать землей, но лучше всего, конечно, залить костер водой. Так как мы будем закрывать костровище дерном, мы делаем это особенно тщательно. Далее следует убедиться, что все потухло. Перемешать угли с грунтом. К
Крупные не сгоревшие ветки нужно убрать из костровища. Убедившись, что грунт остыл, укладываем дерн. Так и не скажешь, что здесь горел костер. Главное условие – нужно дождаться, чтобы земля хорошенько остыла, чтобы дерн не высох. Потом мы укладываем дерн на место, притрамбовываем его. Со временем трава поднимется, оживет, и это место приобретет прежний вид. Всем отличных походов, берегите природу, удачи!